Утро доброе. Давайте сегодня сделаем такой расклад. Стучит, гремит, торопится. Расклад общий, проиграется не у всех, либо частично. А у кого-то весь проиграется. За личным раскладом, сделанным лично для вас по вашим вопросам. Контакты в шапке профиля. Телеграм, WhatsApp пишите, отвечу всем. С вас лайк и подписка, чтобы не потерять мои видео. А мы начинаем. Что спешит, гремит, торопится в вашу жизнь? Знаете, вот после какой-то паузы будет какой-то конфликт у кого-то, проиграется. Либо, знаете, вот как препятствие какое-то падает. Будете очень сильно расстраиваться. О, карты сами выпали. Будете делать выбор, принимать решение какое-то. У кого-то это будет связано с учебой. У кого-то это будет, знаете, вот вам понадобится либо совет, либо консультация какого-то крупного специалиста, хорошего очень. У кого-то это будет связано с каким-то карьерным подъемом. Что-то предложит, возможно, на работе. Так. Знаете, что-то узнаете. Знаете, вот либо же какая-то ситуация случится тяжелая, трудности по дьяволу, и вы что-то узнаете, знаете, что-то скрывалось от вас, возможно. Да, тайна какая-то. Будете искать ответ. Может, даже в компьютере будете что-то в интернете, кто-то подыскивать ответ на сложившуюся ситуацию. Но не переживайте, она потихонечку сойдет на нет. Как бы обнулитесь. Большие перемены будут, чем все закончится. Вы будете что-то отставить, свое будете доказывать. И будет вам в этом помощь. Лучше карт не придумаешь. Да будет так.